Экоцентр в Дырнасе больше не принимает твердый полистирол. Упаковки от тортов, йогуртов и сметаны с маркировкой 6 или PS. Такую тару в республике не перерабатывают, а отправлять в другой регион накладно. Дарья Вологжанина о способах решения проблемы. Более 2 тонн полистирола за год собрал экоцентр Дырнас. Это порядка 20 так называемых бигбэгов. Контейнеры для яиц, подложки для мяса и фасовки, стаканчики для йогурта и тортов. Это все полистирол, самая популярная упаковка. И именно такую тару здесь больше, к сожалению, не принимают. А все из-за того, что в Коми нет предприятий для ее переработки. Мы сейчас столкнулись с проблемой, то, что те посты, которые у нас хотели принимать, они сейчас закрылся под Москвой там предприятие, и мы вынуждены искать другой рынок сбыта. Нашли местных, ну не местных, а кировских, поближе регион. Но ситуация на рынке сложилась таким образом, то, что она сейчас очень дешево принимается. Раньше они предлагали цену там 35-50 рублей, сейчас могут дать из жалости 5 рублей. Отправить собранную тару придется за свой счет, либо за счет благотворителей. Складировать ее уже попросту некуда. Активисты экоцентра признаются, что к таким трудностям готовы не были. Призывают горожан обращать внимание на упаковку, выбирать такие продукты, обертка которых точно пойдет на переработку. Желательно вообще избегать такой упаковки, которая не идет на переработку или которую вообще плохо берут на переработку. Да? Это, например, вот те же самые упаковки из-под торта. Ну, самое это, да, популярное. Надо обязательно смотреть маркировку на упаковке. Здесь вот есть треугольничек, в нем цифра 6. Либо буквенное бывает обозначение, это PS английские. Да? Вот. Такую упаковку, конечно, лучше не брать, потому что, во-первых, она токсична, а во-вторых, ее неохотно берут на переработку. Сюда можно принести любую, даже сложно перерабатываемую упаковку. ПЭТ, фольгированный и нефольгированный пластик, бумагу и даже крышечки. Из поликлиник и парикмахерских экоактивисты забирают использованные бахилы, отправляют на переработку. Получается плитка. Из бахил плитку, да. Ну, так бы это все на свалку, а это все утрамбовано. Если это как бы раздуть, это просто огромная куча такая будет. Это все бы уехало на свалку. Вот мы все это, грубо говоря, спасли от мусорки, и все это пойдет на переработку. В вопросах экологии люди стали ответственнее. Все больше сыктывкарцев сортируют и отправляют мусор на переработку. В экоцентре отмечают, если еще год назад экосубботы собирали около 100 человек, то сейчас чуть ли не в 10 раз больше. Дарья Вологжанина, Артем Соколов, телеканал Юрган.